Этим летом мы открыли новый баскетбольный клуб в Киеве. На фоне того, что многие клубы закрываются, мы открыли, сумели открыть детский баскетбольный клуб. Название означает победа, символ стрелочка вверх, поэтому мы идем только вверх. Мы очень довольны, что федерация пошла на встречу, предоставила этот зал тренировочный. Команды могли посмотреть товарищескую игру в Киева и тут же начали мы уже играть. Формат четыре команды, потому что ограничены были во времени в этом зале. Но это команды сильнейшие, плюс наши старые знакомые, которые идут на встречу. Мы тренируемся на этой базе, это школа Святошина, Киев International School. Мы в этом году принципиально приняли решение руководства клуба пригласить только городские команды. На следующий год это будет международный турнир, именно в эти строки перед началом сезона. Но это традиционный турнир для наших команд, мы там принимаем участие уже на протяжении пяти лет на призы олимпийского чемпиона Ивана Идешка. В этом году мы заняли второе место, уступив в финальной игре в команде Минс. У нас был парень, который занял номинацию «Лучший защитник». Один парень занял место в тройке самых результативных игроков. В этом году очень ранний старт Евролиги, обычно это проходит в ноябре. В этом году мы играем в конце октября, буквально осталось 20 дней. И у нас там команды Литвы, Эстонии, России.